Здравствуйте, Арсений Селезнев, Зверобой. Вот у меня петушок. Он такой красивый, все, молодой, но он зевает. Петушки не должны зевать. Я присмотрелся. Что с ним такое? Ну-ка. Что с ним случилось? Сейчас покажу. Тихо, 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 тихо. Давай свою пасть. Вот тут такая черная, то ли нитка, то ли что там, в общем, такое. Вот, оно заходит в пасть и мешает ему туда. Он там снизу. И уже давно, наверное. Вот так не видно было. Сейчас попробую показать снизу. Вон там черная. В общем, надо взять ножницы и аккуратненько отрезать. Все.